С детства милый уголок, мой поселок, моя школа, и по-прежнему звонок звенит песенкой веселой, будто не было и лет, что прожиты в расставании. Вот любимый кабинет в ожидании свидания. Я войду и осторожно прикоснусь к доске и к парте. К сожалению, невозможно отыскать уже на карте ту страну с названием детство, где решались все проблемы, где с уроками в соседстве уживались перемены. Как тогда березок ветки в окна стукнут ненароком, перемены теперь редки, ну а жизнь сплошным уроком. Посижу за партой школьной, вспомню всех, кто очень дорог. Класс не слишком беспокойный, хоть и было нас в нем 40. Навернутся тутчас слезы, и с крыльца спускаясь с ними, школе поклонюсь, березам, их считаю ведь родными, и скажу спасибо в сердце, что на миг вернулась в детство.